Дякую всім, хто прийшов сьогодні, поклав квіти на могили воїнів, які віддали своє життя за Україну. Побажаємо всім доброго здоров'я, довголіття і кращого життя. Шановні товариші, серед нас є людина, яка в перший день війни зустрів на посту, на бойовому посту. І на початку Великої вітчизняної війни. Защищал столицу нашей батьковщины Москву. Я хочу, чтобы выступил среди нас Каминский Георгий Сергеевич. Георгий Сергеевич, прошу вас. 93-й год. Живу! Война застала меня. На посту, это правильно, я там защищал, стоял на посту, 22 числа, 4.25 бегут ребята, это было в Реутове, под Москвой, война, все, собрались. И 28 числа, 25 числа был первый налет на Москву, авиации немцев. Мы 28 числа были уже под Смоленск. Так началась для меня война. Ну что рассказывать про войну? Что рассказывать вам про бой? Огневой бой был. Был бой в рукопашню. Ползли. В декабре 5 числа на 6 в декабре подняли нас потихоньку и сказали, вон там немцы на Волоколамском шоссе задача взять первый второй, ну и второй пункт. Мы все. И поползли. 40 градусов мороз был. 40 градусов, шинеленки, сапожничка кирзовых. Ну, рукавицы давали, правда, рукавицы. Но стрелять было тоже неудобно. Два пальца. Все. Вот такое для меня было. Давайте ему подякуем. Здравствуйте. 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 Все, на этом мы заканчиваем наш митинг, спорный митинг. И пожелаем всем добра, здоровья, благополучия и все самое наикращее. До побачення!